Сегодня у нас видео по дефектовке двигателя. Сегодня посмотрим, восьмиклапанный двигатель. Приехал он заклинивший, то есть совсем наглухо, уже не стучащий. Сейчас разберем, с чего начать. Начинаем вот с такого поддона. Сливаем, откручиваем пробочку, сливаем масло и откручиваем весь поддон. Здесь 10-й болты. Здесь, по-моему, 17-й. Откручиваем и смотрим, что. Вырезаем вот так канистрочку. Открутили пробочку. Так. Начнем сливать масло. Хоп. Вот так оно стекает. Масло уже никуда не пригодно, если только в печку. Сливаем до конца, чтобы на голову потом ничего не лилось. Причина, почему двигатель заклинил, уже вижу. Масло скапало на донышке граммов 20-30. Короче, его просто нету масла. Так, смотрим дальше. Блин, хотел показать, как поддон. Последний болтик открутится, он упал нафиг. Потому. Так, упал нафиг. Так. Ой, смотрим, что у нас здесь с шатунами. Не знаю, как вам видно, нет, но здесь очень хорошо видно, что 4-й, да он просто сухой. Он настолько сухой, что, блин, обезжириватель не надо. Сейчас вот как-нибудь вот так. Все. Сейчас начнем сразу с 4-го. Возможно, даже прихватило вкладыш на коленвалу. Будем сейчас глядеть. Вот, кстати, видно, вот что шатун, а вот там такая полоса круглая. То есть такая выработка эллипсная. Скорее всего, он совсем... Ну, заклинил, короче. Сейчас разберу вот здесь вкладыш. Головка на 14. Скрываем вкладыш на шатуне. Чтобы этот вкладыш поставить так, как он был, если он еще будет пригодный, то есть сам шатун, или маркером, или чуть-чуть вот так нацарапать, что вот это начинается 4-й. 4, 3, 2, 1, соответственно. Вот, чтобы потом поставить, короче, не перевернуть на 180. Вот для чего маркировать. Второй. Так. Попробуем снять. Опа. Подается. Да, не слабо. Попробую к свету поближе. Так, ну очевидно. Вкладыш такого синеватого цвета по краям. Весь расплющился. Снять. Пригорел уже. Сейчас отверточкой подденем. Так. Ну и видно, что коленвал. Как-нибудь вот так. Не знаю, видно вам, нет? Весь зацарапанный он. Вот так. То есть по-любому снимать и на росточку. Все, здесь особо нечего глядеть. Сейчас раскину остальные. Но это явно уже снимать. А чтобы его снять, нужно снять коробку. Только потом все это вылезет. Вот еще момент. Поддел я вкладыш. Вроде зашатался.
Угу. Так. Типа повезло. Сейчас покажу. О, если с обратной стороны у нас даже маркировочки остались вкладыша, сильно не расплющился. Только с внутренней стороны. И здесь он у нас просто гладченный. Без повреждений. Боковых повреждений тоже нету. Хо-хо, шатуны останутся.